чтоб не было следов. Повсюду подмели, ругайте же меня, позорьте и трезвоньте мой финиш-горизонт, а лента край земли, я должен первым быть на горизонте. Условия пари одобрили не все, и руки разбивали неохотно. Условие таково, чтоб ехать по шоссе, и только по шоссе бесповоротно наматываю мили на кардан и еду параллельно проводам. Но то и дело тень перед мотором, то черный кот, то кто-то в чем-то черном. Я знаю, мне не раз в колеса палки ткнут, догадываюсь, в чем и как меня обманут. Я знаю, где мой бег с ухмылкой пресекут и где через дорогу трос натянут. Но стрелки я топлю на этих скоростях. Песчинка обретает силу пули, и я сжимаю руль до судорог в кистях. Успеть, пока болты не затянули, наматываю мили на кардан и еду вертикально к проводам. Завинчивают гайки побыстрее, не то поднимут трос как раз где шея. И плавится асфальт, протекторы кипят, под ложечкой сосет от близости развязки. Я голой грудью рву натянутый канат. Я жив, снимите черные повязки. Кто вынудил меня на жесткое пари? Нечистоплотный в споре расчетах. Азарт меня пьянит, но как не говори, я торможу на скользких поворотах. Наматываю мили на кардан, назло канатам, тросам, проводам. Вы только проигравших урезоньте, когда я появлюсь на горизонте. Мой финиш-горизонт по-прежнему далек, я ленту не порвал, но я покончил с тросом, канат не пересек. Мой шейный позвонок, но из кустов стреляют по колесам. Меня ведь не рубли, на гонку завели, меня просили, миг не провороньте ты. Узнай, а есть предел там на краю земли, и можно ли раздвинуть горизонты? Наматываю мили на кардан и пулю в скат влепить себе не дам. Но тормоза отказывают кода, я горизонт промахиваю с хода.